Всем привет, дорогие друзья! Что-то странное происходит в этом мире. Основные праздники уже прошли, а Емеля так и не отпраздновал. Было нарушено равновесие во вселенной, и в этом цикле Синий Сенсей не вошел в Сансару, а значит мы не увидим перерождение в новом теле Феникса. И вселенная поставлена под угрозу. Так вот, как вы, наверное, знаете, Александр Емельяненко в последнее время мало появлялся на публике, так как проходит он реабилитацию в центре, и его особо не спешат выпускать на бои, боясь, что тот сорвется и подмочит им репутацию, или же подмочит очередной аэропорт. Тут уж как карта ляжет. Так вот, фляга нашего сегодняшнего героя продолжает свистеть, и никакое лечение тут ему не способно помочь. Вот что он выдал на одном из своих недавних видео. Помните, когда я в прошлый раз приезжал в Дубай, я привез русскую землю и раскидал ее. Сказал, что теперь здесь русская земля. Теперь я приехал в Дубай и привез с собой на русскую землю русскую елочку. Сейчас буду сажать ее. Только лучше самим жителям Дубая про русскую землю не говорить, а то окажется, что их тоже хотят освободить от их земли, и здравого смысла тоже. Для такой цели был снят этот ролик, я в принципе понимаю. Как и все, что делает Емеля, это действие было совершено именно для пиара. Персонаж он такой, делает громкие заявления, чтобы поднимать интерес к своей персоне. Это тоже часть его заработка и имиджа. Но многих удивило даже не это, а то, что он публично принял ислам и взял себе новое имя. Да. Я думал, будет мне... Как тебе новый образ? Еще лучше, чем был. Переходите, давай пожалуйста. Сейчас имя тоже надо арабское выбрать. Выбирай. Предоставляю тебе. Абу-Бакр как? Ничего плохого в этом не вижу. Замечательное имя. Буду теперь Абу-Бакром. Цель пророка Мухаммада. Валейкум ассалам. Это братья сказали, давай фото сделаем, можно, да? Конечно, можно, пацаны. И от такого лицемерия многие немного прифигели, ведь он всю жизнь был православным христианином, и они с братом постоянно ходили в церковь. Даже когда валялся в стельку бухим, рядом с ним были именно православные иконы. Да чего уж тут говорить, еще 8 месяцев назад у него на канале был ролик из монастыря, и там он молится и целует икону. Как-то слишком быстро решил сменить свою веру, при том, что всю жизнь придерживался именно другой веры. Нет, я не осуждаю того, что тот или иной человек принимает какое-то верование и следует по этому пути. Как бы личный выбор каждого и религиозные срачи и споры мне тут точно на этом канале не нужны. Я об этом уже много раз говорил и не собираюсь плохо говорить про какую-то из религий. Тут дело именно в лицемерии и переобувании, и в том, как быстро меняется позиция нашего сегодняшнего героя, исходя из того, что ему выгодно на конкретный момент времени. Он решил переманить на свою сторону огромную часть мусульманской аудитории, потому что его старая аудитория уже напрочь в нем разочаровалась, как в спортсмене, так и в человеке тоже. А тут люди увидят, что он принял их веру и начнут его за это уважать. Да, собственно, это и происходит в комментариях под этим вот роликом. Также мы видим, что тема стала очень хайповой, и об этом все говорят. Это именно то, что ему нужно. Вернуть себе былую славу. Со временем ему сделают бой, все это красиво распиарят, и уже готовый продающий продукт есть. Но, друзья, то, что человек публично причисляет себя к какой-то вере, не делает его хорошим. Ильяс Якубов и Шавхал Чурчаев тоже кричат на каждом углу, что они мусульмане, но их действия говорят о том, что как минимум они живут не по канонам своей веры, и до сих пор у них есть преданные фаны, которые готовы защищать их, потому что, мол, это же наши братья, мы с ними одной веры, да и поведение Емели явно противоречит его религиозности, которая такая же дутая, как и самомнение нашего сегодняшнего героя. Помнишь, Харитон, как порвался твой гондон? С праздниками тебе, Сережа Харитонов, с праздниками. Помнишь, как я палец туда сунули? Привет тебе, Сережа. Привет.
Верующий мусульманин не ведет себя таким вот образом и не рассказывает байки о том, что кто-то кому-то в какое-то отверстие засунул палец. Да и в целом, то, что он демонстрирует в своих роликах, явно не похоже на действия верующего человека. Мусульманин — это человек, который живет всеми заповедями Корана, уважает священное письмо и не позволяет себе лишний раз говорить гадости про других в такой вот грязной манере. Но тут все больше походит не на чистосердечное принятие данной религии, а скорее на показуху и пиар. Все вы помните того же сатаниста, например, который уверял всех, что принял ислам, но что-то как-то потом отошел от ислама и уже об этом не говорит. Да и мы знаем, какой Емеля балабол на самом деле, и как он любит раскидывать слова туда-сюда и потом за них не отвечать. Вы все это прекрасно знаете, если смотрели мои ролики на канале. И помните, как он на словах всех побеждал, а потом оказывалось, что не готов даже с Хазбиком драться. Ну и другие моменты, когда тот открывал свой грязный рот, хватало сполна. Кроме того, этот человек неоднократно подлизывал власти и участвовал в пропаганде. Здрасте, здрасте, люди добрые. Знаете, что такое патриотизм? Патриотизм, как сказал Владимир Владимирович Путин, это любовь к родине. Читайте и запоминайте. А там ему в комментариях хвалебные оды пишут, мол, молодец, человек исправляется, хотя вот это вот подлизывание власти было записано еще где-то месяц назад. Так где же он исправляется, если позволяет себе такое говорить в адрес других и вести такую вот грязную деятельность? То, что он одел определенную одежду и публично сказал о принятии ислама, не означает, что он реально имеет такую веру, и не означает, что он от чистой души ее принял. Завтра ему будет выгодно принять буддизм, он и его примет. Этот человек манкурт и делает только то, что ему выгодно. И странно, что люди не замечают этого. Смотрите внимательно мои видео, там хорошо раскрыта суть нашего сегодняшнего героя. Такой вот синий сенсей. Хоть алкашку и бросил, но кукуха продолжает жить своей жизнью и отдельно от тела. А на этом пока все. Ставь этому ролику свою горючку со смесью. Горючка со смесью. Зажигатель смеси, дубина. И кто горючку не поставит, тот бабкой Зиной станет. До новых встреч, увидимся.